Всем привет, дорогие друзья! Вы на моем канале и Котики вперед. И сегодня мы будем играть в игру под названием Метель. Ну что ж, начинаем. Сегодня я вам покажу, как сегодня я постараюсь пройти главу Юджин. И главу Алан я 100% пройду. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Блин, вот эти вот рекламы. В этой игре можно за 59 рублей отдать. И рекламы никаких не будет. И да, ребята, кстати, я много раз уже это проходил игру. Вот я просто сейчас на изи пройду. Так. А где молоток? А, вот. Черт. Так, какой там? 3, 4, 0, 5. Хорошо. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так. 3, 4, 0, 5. Так, отлично. Ух ты, ёкарный. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из Успели. клетки. Я успел. И, кстати, да, я много раз уже проходил. Погоди-ка. Один раз я проходил вот главу Алан. И прошло это за 5 с чем-то минут. 5 минут и... Не помню, сколько там Видимо, показалось. секунд было. Ну, я получил маску «Рваный мешок». Я еще, ребят, приболел сегодня. Вот так вот. Не знаю, как там. Может, на видео будет все нормально, слышно. Твою же мать! Что это за шум? Нормально будет. Так, давайте подвинем. Так. Закрыть. И сегодня я также покажу, как получить маску кролика. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ну, конечно, тебе... Кстати, этого маньяка зовут Фрэнк. Ну, конечно, тебе Фрэнк что-то покажется. Ты ж маньяк, псих. Так. Где же может что-то быть? Так. О, отвертка. Так, болторез. О, все.
Так, гвоздодер. Сливаем в воду. Здесь часть кирки. Так. Убираем календарь. Ставим обратно на место. Это нужно. Так. Что это за шум? Здесь, кстати, вот Макс. Вообще... О, это, короче, жертва маньяка тоже, которая пыталась бежать, но у него не получилось. Вот там вот остался и умер. Загниел. Так, вот он несет. Там у нас будет рычаг. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, давайте. Да, блин, вот эта вот камера, что она с ней происходит. Так, вот рычаг. Так, засов есть. Кстати, вот если бы вы забыли, например, выключить панель управления, то маньяк, короче, здесь 3 попытки, так же как в Schoolboy Runaway и Joker Show, потому что разработчик вот этой вот игры Метель, он создал еще вот Schoolboy Runaway и Joker Show. И, короче, ну вот, Schoolboy Runaway там 3 попытки, здесь тоже 3 попытки, а вот Joker Show, по-моему, чуть-чуть побольше попыток. И, короче, если вы, например, забыли вот выключить панель управления, то, короче, у нас вот этим вот током, короче, ударил. Включил вот эту вот штуку и ударил бы нас током. Эту штуку нужно включить, чтобы... Твою же мать! Включить... Чтобы поднять лифт, да. Так, я поднимался. Лифт. Давай, давай, быстрее! Да все нормально. Пусть там валиться начнет. А ну, живо открывай дверь! Да тут уже мушка такая заиграла. Напряженная. Да вот это вот что, короче, у меня еще здесь почему-то, не знаю, почему это происходит. Камера, короче, что вот так поворачивается. Смотрите, берем кирку и... Черт! Где ты, черт возьми? Так, короче, ребята, я кое-что забыл взять. В общем, там была пилка по металлу, которую я забыл взять. Вот, и здесь вы пропилили. В общем, сейчас будет пауза, я вам все покажу, что там делать. Так, я решил включить видео. Короче, ребят, вот когда мы берем изоленту вот в этом ящике, блин. Так, Кстати, когда маньяк приходит, то нельзя ни с тем взаимодействовать. что-то здесь Короче, не так. нужно было взять пилку по металлу, я ее забыл взять. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Ну так вот, ребята. Так, ну что ж, пауза. Не прошло и никакой минуты. Смотрите, ребят, все, отмычка пропала, я не смогу спасти Эмили. Опять нужно перезаходить. Так, ребята, я вернулся на то же место. Ага! Где ты, черт? Так, вот здесь проламываем. Смотрите, ребят, здесь цифра 1, запоминайте ее. Здесь берете пилку по металлу и вот это вот отрубаете, потом здесь открываете. Смотрите, тут щеночек. Привет.
И в голове Юджин он уже повзрослеет. Нам придется с ним повозиться. В голове Юджин, которую я тоже постараюсь пройти. Смотрите, так, здесь цифра 8, запоминайте ее тоже. Теперь вот здесь вот вводите вот эти вот цифры. 8. И потом начинаете набирать рандомные цифры. Так. О. И здесь вы бы получили маску кролика. Это секретная маска. Вот, и вы бы ее смогли получить. Но у меня она, правда, уже получена. Вот так вот. Но вы можете ее получить. Потом спускайтесь обратно сюда. Идете сюда. И смотрите, если бы мы не спускались по лифту, ну, смотрите, если бы мы, короче, там где пролазили, короче, мы бы сюда спустились по лифту. Вот мы спрыгнули оттуда и попали сюда. Так, открываем. Все, отлично. И там у нас была Эмили. Вот именно она вот в тот ящик, который перенес маньяк, положила туда рычаг. Вот так вот. Это еще одна жертва. И вот. За нее мы играем во второй главе. И мы там тоже помогли избежать. Теперь Юджин, 3 глава. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Вот так вот, ребят. Реклама. Вот, пишите в комментариях, кого тоже будет рекламы. Так, смотрите, вот. Находим здесь отметку, значит. И открываем. И вот, смотрите, мы в том месте. Так, посмотрите сразу, где капканы находятся. И мы в том месте, то есть вот здесь вот, мы получили маску кролика в прошлый раз. И смотрите, и здесь вот, и вот оттуда мы вылезали как раз из этого люка. И вот эта вот собака, вот тогда был щенок. А сейчас это уже здоровый пес, который нам мешает. То есть прошло несколько лет. Так, выбирайте, что есть. И он начинает гавкать. Сделаю вид, что ничего не произошло. Потом здесь врезаете и забираете ключ. Так, это ключ от этой двери вроде. А ну заткнись! Так, давайте я вам прям покажу маску маньяка это. Ну, видите, какой он стрёмный. И вы эту маску можете получить, если пройдете эту игру не больше 7 минут. То есть, если вы за 7 минут пройдете игру, то тогда вы не сможете. Вот если вы пройдете же 6 минут, 5 минут, то вы уже сможете получить эту маску. Вот так вот. Вот. Включаем свет здесь. Вот колбасу, ребят, не ешьте. Так, здесь еще где-то. Так, включаем свет.
код 723. Этот код вводите вот сюда. Так. Что у нас здесь? Кусачки. Хорошо. Ребята, и сейчас я покажу, что будет за наказание. Ну, то есть, что за наказание будет, если, короче, маньяк нас спалит. Так. Здесь гаечный ключ. Метлой убирайте вот это вот. Так, и я оставлю вот эту вот дверь открытой, чтобы показать вам, что будет, если маньяк спалит вас. Ну, спалит, что вы что-то не так. Вообще жестко со своей собакой так просто говорит: а ну заткнись. Заткнись. Вообще жестко. Так, давайте вот сюда вставим, чтобы прям было видно хорошо. Делает? Что делает? Так, смотрите, он идет. И чисто реклама здесь такая, под напряженную музыку. Так, ну он вообще жестокий. И, ребят, если бы, короче... Все, у нас еще 2 попытки. И если, короче... Если он, типа, такой нас просто скалит, если мы, например, выйдем вот так, то он просто нас заметит, он побежит на нас, схватит, и потом своей головой стукнет нас. Вот, и как бы у нас уже не потратятся попытки. Ну все, мы сразу проиграем. Так, все, пошли смазку. Теперь этой смазкой смазывайте здесь. Так, и здесь у нас ключ. Хорошо. Так, этот ключ от этой двери. Так, ключи здесь, хорошо. Закрываем эту дверь. Так, это ключи от нашего шкафчика. До этого он был закрыт. И здесь деревянная рукоятка от топора. Так, давайте сейчас будет небольшая пауза, чтобы время не тянуть. Ребята, когда он будет приходить, я буду ставить видео на паузу, чтобы не тянуть время. Так, теперь у нас есть топор. И топором проламываем здесь. Снова пауза. Так. Теперь идем вот сюда. И вот здесь. Ключ-ручка. Хорошо. И эту ключ-ручку мы применяем вот сюда. И обесточиваем дверь. Теперь звонок не будет звонить. Что у нас здесь? Опа. Ручка ящика. Нормально. Так, сюда ставим стул и забираем лампочку. Включаем свет. Что же у нас здесь? Кстати, ребята, здесь есть вот такая штука. Как же меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоносок не нашел их.
идем вот сюда. Здесь свет выключим. Давайте выключим свет пока что. Так. Давайте здесь. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час. Как вдруг стянулись тучи, в небе погас огонь костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд у рыбака. То есть вот, выдвигаем месяц, огонь, отдвигаем, и вот взгляд рыбака. Так, выбираем штопор. Так. Так, металлическая, нормально. И это вот сюда вставляем. Теперь идем вот сюда. Вот свет. И топором разбиваем вазу. И здесь у нас магнит. Так, пауза. Так. Ну что ж, ребят, сейчас мы уже пройдем третью главу. Поднимаем здесь веревку. Сюда ставим магнит. Опускаем. И теперь поднимаем. Здесь у нас ключ. И ключ этот от чемодана. Включаем. И также, ребят, я сегодня покажу вам, как получить костюм доктора. Так, смотрите, здесь веревка. Вот, до этого этот ящик был закрыт. Ну что, все. Теперь, ребят, мы шумим. Что за шум? И прячемся вот здесь. Отличное место, чтобы спрятаться. Теперь ждем его. И, кстати, ребят, 9 сентября видео не вышло, потому что я забыл его снять. И сегодня, ребят... А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! Сегодня, ребята, выйдет еще второе видео. Решил поиграть в прятки! Давай. Так. Вот собака еще нас будет долго держать. Стоять! А ну живо открывай дверь! Так. Ребята, и завтра выйдет видео. И еще 15-го... Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, здесь и сразу Эмили. вызывай лифт. Это вот секретная концовка мы можем получить. Но прости, но я тебе не буду спасать. Всё, и убегаем. Вот так вот, ребят. И смотрите, мы получили костюм доктора. И также вот здесь вот всякие эти секреты я вам прочитаю. Вот, секретная маска кролика в голове Алан. Алан, посмотрев в окно, увидел страшную маску кролика. Интересно, как туда попасть? Еще в окне виделся люк, канализация. Может, через него получится попасть во двор? Было бы отлично забрать эту маску с собой как улику. Секретная концовка в голове Эмили. Эмили, иногда я слышала звуки, доносящие сверху, и мне кажется, я не единственная жертва этого психа. Возможно, тот, кто находится сверху, поможет мне сбежать из этого жуткого места. Но сначала нужно подумать, чем я могу помочь ему. И это вот, ребята, Алан. Так, и секретная концовка в голове Юджин. Что это за звук был? Не могу понять. Мне кажется, или за дверью ванной кто-то плачет. Нужно найти способ, как туда попасть. Но для начала мне нужно обследовать весь двор, так как вернуться сюда у меня скорее уже не будет возможности. И это, ребят, вот как раз вот это вот Белла.
Вот. Это завтра. Сейчас, ребят, я покажу, как маньяк нас ловит. Сегодня Ребята, работа немного вот затянулась. завтра, Мне 13 пришлось возвращаться сентября, домой ночью. пятница 13. Завтра выйдет видео, а также видео выйдет 15 сентября. Я это уже говорил? Так, Нужно выбираться отсюда. так, берем молоток. И сейчас я покажу вам, ребят, как Твою же маньяк мать! Какого ловит нас. черта? Ловит. Все, просто стоим. Нужно поскорее вернуться в клетку. И, кстати, смотрите, здесь календарь вот 2013 года. То есть события первой и второй части. Ага! Попался! События первой и второй части происходят в 2013 году. Вот так. Еще, ребят, вот в голове Алан вот этой вот. Мы сидим в клетке, в которой в голове Юджин сидела как раз Белла. Ну что ж, дорогие друзья, я надеюсь, вам понравилось это видео. Прямо сейчас ставьте лайки, подписывайтесь на канал, прожимайте колокольчик и всем пока-пока.